очередь на выезд из города Мариуполь. Мы стоим уже 40 минут. Подвинулись на три машины вперед. А это уже та очередь, которая образовалась сзади нас. То есть, соответственно, как бы впереди нас стоит еще машин 18, наверное. Ну, вот очередь заканчивается там, где стоит зеленый грузовик, и вон подъехали еще четыре машины. Вот. целесообразность, конечно, мог по старому, на нулю, естественно но работники полиции почему-то так не считают ну, чтобы понимать, ему почти приходит стандартная проверка документов ну, просто паспорт и все Угу. Так. Ну, пожалуй, а это та очередь, которая стоит еще перед нами. То есть, судя по всему, стоять придется еще минут. 40-50 час приблизительно сейчас попробуем дойти до самого начала очереди и выяснить причину этого коллапса Да